едем по этой улице с одного конца города в другой, да, торгового центра Солнечный. Ну, я уже сколько раз здесь уже проезжал по этому маршруту, поэтому ни для кого не новый этот маршрут. Пьяный, что ли, едет? Какова красота, какова красота. В Новом Уренгое. Грузовым запрещено, мотоциклам запрещено. 40. Очень светло на этой улице в Новом Уренгое. Прям все в огнях. Ледовый городок так и стоит, не убрали до сих пор. А что тут зима, да? До июня еще будет. Очень красиво в Новом Уренгое. Ну, по крайней мере, вот здесь вот в центре. Молодежь разборки устроила, что ли? Что они там толпой столпились? Или просто там стоят, обнимаются? Кто бы что ни говорил про Мерса, мне вот да, такой Мерс нравится в таком кузове. С такими фарами. Очень симпатично смотрится. А то некоторые кузова сделали, конечно, убогие. Ну, кому-то, может, другие нравятся. Фары такие, капельки, знаете. Каждому свое, как говорится. Но мне вот такой вот нравится очень. Это который. Здесь камера, короче, вот стоит, вот над столбом, вернее, над светофором. Спрятали ее, да? 40, да, ограничение, по-моему.
Какая температура? Сколько градусов? Градусов 10, наверное, не больше. Сейчас на парковку встану, чай попью, отдохну маленько и поеду до Надыма дальше. Время у нас... Сколько время там у нас? Время у нас 10 часов. Не понял. Да, 11 уже. 22:50. Улица Новая. Пожалуйста, мечеть у них здесь. В Новом Уренгое тоже есть. Не видно, наверное. На Джили что-то здесь остался. Этот Мерс упылил уже куда-то. Не, на самом деле симпатичный город Новый Уренгой. Каково здесь людям живется, я, конечно, не знаю. Но думаю, зарплаты неплохие получают, поэтому хорошо здесь живется людям. Улица Арктическая. Вот я уже почти приехал. Раз. И на стояночку. Тут фуры бесплатную стоянку устроили. А я с ними не стою. Я вон туда еду, до кучи. Тут и фонарь светит, помойка рядом. Все дела. Все, прибыл я в Уренгой. Сейчас я чай попью, постою здесь и поеду в сторону Надыма. Сегодня ночью надо пробраться туда, потому что завтра шквалистый ветер, +2 температура, мокрый снег с дождем. И буду я по гололеду, плюс порывистый ветер такой, телепаться до Надыма. Весь день. Лучше я сегодня, так сказать, ночью проеду, а завтра целый день можно спать. Вот так вот. Ну, либо по Надыму прокатиться. Так что пью чай и поехал в сторону Надыма. Ночь на улице, 12 часов ночи. 4 часа езды, вот 4 утра приеду. Потерпеть надо маленько. Так что ладно, всем спокойной ночи. А я пошел пить чай и поеду. Вот такие вот сугробы в Новом Уренгое, в районе аэропорта. Обалдеть просто. Ну, полгазели, короче, высотой. Поехал в Надым из Нового Уренгоя. На улице
Почти час ночи, 4 часа ехать. Завтра просто ветер до 25 метров в секунду. Снег и мокрый снег с дождем. По прогнозу, короче. Ну, думаю, поеду-ка я лучше сегодня ночью, чем завтра буду стоять здесь. Перекроют дорогу нафиг и все, будем стоять. Такие вот лютые снега. Просто вот смотришь и, блин, поражаешься, да? Вот забор плиты, видите, снега сколько. По забор высотой. Обалдеть. Вон как метет. Уже начинает. Видите, какой ветер. С трубы дым. Видите, как? Он уже начался, ветрище, ветрюган. Поэтому надо потихонечку выбираться отсюда. До надыма. Лишь бы впереди там не перекрыли дорогу, а то сейчас может патрулька стоит, там раз дорогу закрыли, все, вернули в город, езжай назад. Но они бы вот здесь стояли, наверное, хотя фиг его знает. Может там на переезде стоят. Нет, машина вон идет, встречная. Ладно, поехал потихоньку. Торопиться не буду, буду ехать потихоньку. Лучше потихоньку добраться, и там уже можно стоять хоть весь день. Пусть и ветер будет, и снег, а ты уже на месте. Правильно? Правильно. Так что с Божьей помощью, как говорится. Все, знак нового Уренгоя закончился. Поехали. Пангады 104, Правохитинский 173. До надыма где-то 250, наверное, да, отсюда. Началось, блин. Ураганный. И почему-то, блин, сбоку дует всегда, да? Вот слева направо. Не сзади наперед. В спину, например, блин. А здесь вот строго поперек дороги всегда дует. Я вот ни разу здесь не ехал, чтобы здесь ветер дул в спину. Попутный. Или встречный. Всегда, блин, здесь либо слева направо, либо справа налево, просто поперечный. Какой-то бредовый ветер, блин, бредовая вот эта ситуация вообще сама. Причем вот дорога, видите, изгиб делает, то есть я поворачиваю к ветру передом, а он все равно дует сбоку. Жесть. Смотри, что творится. Меня задолбала эта погода здесь. Тут еще дорога такая вот. Местами метет, местами нет. Видите? Там сильно мело, тут затишье. Объезд. Смотрите, какие переметы. Вот видите? Какие переметы наметает.
Здесь завтра все переметет нахрен. Ну а дальние включают специально, чтобы видно было, какой ветер и как метет метель. С какой скоростью он дует, я даже не представляю. Просто жесть. Просто ураганный ветер. Я вообще. Машину груженная боком едет. По диагонали, блин. Да, мне кажется, завтра здесь закроют дорогу. Ну, участок дороги. Вот этот Новый Уренгой Пангады. Это мы сейчас ночью едем, хотя бы фары светят на дорогу. А если днем ехать, так вообще ничего не видно будет. Просто жесть. Кстати, все по старой схеме, да? Если смотреть в монитор телефона, то все прекрасно видно. Надо большие мониторы, камеры хорошие ставить и большие мониторы. И тогда не надо в окно смотреть, а ты едешь и смотришь в монитор, короче. И тогда вот в условиях плохой видимости все прекрасно видно. Ну это дальний врублю. О, вообще все видно прекрасно. Да, надо большой монитор поставить на машину и хорошую камеру, и тогда все видно. Супер. Просто обалдеть. Видели, да? Уже намело. Машину аж кинуло. Такой вот ветер. Такое вот ветрище поднялся. Просто машину сносит с дороги. И вот такие переметы уже. Завтра здесь все закроют, перекроют нафиг. Участок автодороги Новый Уренгой Надым. Ну, конкретно Новый Уренгой Пангады. Поехал потихоньку, попробую проехать. Вот видите, с правой стороны как бы борта нет, бордюра. А с левой стороны вот здесь вот, видите, бордюр. И через бордюр наметает. И вот эти переметы завтра вот так вот будут до середины дороги. Если всю ночь мести будет так, то до утра здесь всю дорогу заметет. Не знаю, там Пангад и Правохитинский, и Правохитинский. Надым. Какая погода, метет ли там или нет. Вот я вниз спустился, здесь внизу не так метет. А вот там наверху, конечно, нормально мело. Тут еще гололедище такой. Я сейчас тормознул по плите. Такой звук шипами.
метет, нифига, внизу. Нормально. Сама проблема-то не в том, что метет или там ветер, а вот эти вот переметы, в них заезжаешь и машину аж кидает в сторону. Можешь улететь вообще в кювет и будешь здесь сидеть до утра. Тут время-то час ночи, никто и не ездит. Это ладно, если машина на колесах останется стоять, а если она опрокинется, что делать? Я вообще не знаю, так что надо аккуратно. Всем добрый вечер. Прибыл в Пангады. Везде, видите, у них знаки: остановка, стоянка запрещена. Стоянка запрещена. Остановки. Поэтому тут, короче, менты лютовали и меня нахлобучили. Стоянка запрещена, стоянка запрещена. Люди спят, а некоторые вот шароебятся пьяные. Идет такой. Ну видно, что не трезвый, да? Километров в час. Ограничение поставили, знак. Как будто, блин, в населенном пункте, если нету знака другого, то и так априори 60 километров в час. Камер натыкали. Короче, блин. Дорожная служба работает, да? Печку выключил. Я включил холодный воздух, думаю, что-то... Впереди несколько лежачих полицейских. Несколько. Короче, впереди лежачий полицейский. Впереди несколько лежачих полицейских. Вот видите, 40-20. Когда стоит указатель 40-20, значит ты ехать должен 40-20 здесь. Тут лежачий полицейский. Остановка запрещена, знаки. Ну, вообще столько всяких знаков понаставили, да? Остановка запрещена. Здесь почти везде остановка запрещена, стоянка запрещена. Я обалдею. Тут еще камеры, короче, же везде. ДПС. Я вон там на остановке остановился, ДПСникам сообщили, и они сразу приперлись ко мне. Че ты встал под камерой?
штраф выпишем. Я говорю, ну пиши, что. Если тебе это принципиально важно. Они же выписали мне все. Через 600 метров держитесь левой полосы, а затем поверните налево. Вот здесь я на остановке встал, дурак. А где тут камера, я не вижу. А, вон. Заполярный 80, Правофитинский 66. Поверните налево. Водилы отдыхают. Мы же работаем. Едем дальше потихоньку. 4 часа утра. Правохитинский. Ветер поднялся. Да вышел постоять, что-то штырит. На улице постоять. На морозе, на ветру. Там освежиться. Посмотрю, у меня хотя бы горят. Габаритов не видать. Сейчас. Добро пожаловать в Надым. Мамонты стоят. Местные жители. Еще мамонты. Прибыл я в город Надым. На улице у нас 5 утра. Просто обалденная погода зимняя. Метель. Ветер дует. Такой не слабый. Видите, какая метель. Это еще здесь слабенький ветерок. Из Нового Уренгоя выехал в сторону Бангот. Там такая метель была, что дорогу перемело все. Пожалуйста. Знак города Надым. Добро пожаловать. Слава богу, я добрался. Остановка пожарное депо. Арктика. Что Арктика? Что это такое? Всегда поражает. Просто напишут, блин, и все. А что это такое? Торговый центр.
комплекс какой-то спортивный. Эта пятерочка не круглосуточная? Нет. Так, улица Зверева. Вот Олимпийский тоже. Олимпийский торговый центр, да, я так понимаю. Да уж. Вот кому здесь, блин, 4 часа ночи или там сколько времени? Полчаса светофор ходит. Когда здесь в городе одна машина, блин, едет. И то это я. Улица Зверева. Сейчас такие муралы вот здесь красивые, блин. Днем надо завтра снять. Очень красивые. Молодцы, кто это нарисовал. Чувак ходит в 5 утра на работу пошел, что ли? Хотя суббота сегодня, да? Он, наверное, со вчерашнего дня идет, с пятницы. Торговый центр.